Новые стандарты жизни в жилом комплексе «Солнечный город Супер». У меня голова очень сильно ударилась. Голова об стекло, где водитель сидит. Боль, головокружение и потеря желания ездить на общественном транспорте. С этим столкнулась пассажирка 49-го маршрута. Говорит, водитель резко затормозила, она не устояла и ударилась головой. Я вышла просто, дальше поехали. А вы не сказали кондуктору, что это Нет, они все прекрасно видели, это морал, знаете, очень, мне дышать было тяжело. Такая ситуация рассматривается как один из видов ДТП, выделяемая как падение пассажира. А если водитель поехал дальше, то получается он оставил место ДТП. В Ассоциации автотранспортных предприятий с этим не согласны. Гражданин где-то спустя 3-4 дня приходит в травмпункт, показывает синяк. А так как в ГАИ есть одна юридическая формулировка, это падение пассажира в автобусе, то есть получается, вот этот синяк приравнивается к падению пассажира в автобусе и интерпретируется как ДТП с тяжкими последствиями, составлением места происшествия, и водителя объявляют в розыск. Поэтому перевозчики просят ГИБДД изменить трактовку понятия «падение пассажира». Если она не держалась или он не держался, это не наша вина, его вина. Вот везде написано, что это надо держаться. Вот для чего это. Все происходящее в салоне снимает видеокамера. Записи хранятся 3 дня. Потом, говорят, найти подтверждение падения невозможно. Лучше врезаться на легковой машине, чем падение. Вот оно, самое небезопасное место в автобусе. Оно находится прямо в проходе, и при резком торможении пассажир улетает на 3-4 метра вперед. Но и здесь есть поручень, чтобы удержаться. Нужно держаться за поручни, но и здесь вина водителя, мне кажется, тоже присутствует. Резко затормозил, и я сзади вперед укатилась прям. Если он, как дрова, как вы говорите, возит, то да, но у меня сколько раз я падала по вине водителя. Жалоб на водителей краснобусов много. На сайте Народного контроля их десятки. Неаккуратные маневры, торможения и резкое начало движения. При посадке в автобус упала женщина пенсионного возраста. Водитель резко начинает движение. При входе у дверей на задней площадке держаться не за что. Это не единичный случай, особенно на маршруте 37. Прошу разобраться. По данным ГИБДД, в прошлом году по вине водителей автобусов в Казани произошло 131 ДТП. В них пострадали 178 человек, 1 погиб. Пока в госавтоинспекции готовят ответ для ассоциации. Эксперты оценили их обращение. По их мнению, изменить трактовку не так просто. Нужно будет вносить поправки в правила дорожного движения, потому что до настоящего момента падение пассажира в автобусе и получение им травм – это в чистом виде ДТП. Есть разные водители, гнали где-то, как-то совершили аварии, при этом пострадал человек. У нас суды в этих вопросах, специализированные судьи есть, они разберутся, они разбираются. Другого пути здесь нет. А по-моему, законодательства у нас хватает этих законодательных актов. Здесь ничего нового придумать не надо. Ну, они пытаются оградить, да, и водителей, и себя. Они пытаются тем самым, можно сказать, уменьшить свои убытки, уменьшить свои риски по данному виду рисков, то есть по страховкам, по выплатам пассажирам. Закон останется на стороне пассажиров или перевозчики отстоят права водителей, мы узнаем через месяц. Как сообщили в ГИБДД, тогда будет готов их ответ. А пока крепко держитесь за поручни. Ленар Гинатуллин, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. Все новости дня, выпуски программы «Новости Татарстана», программы и фильмы на сайте tnv.ru и на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.